прочитаем место, что написание, это будет послание апостола Павла к евреям, 4 глава, 1 стих. «Посему будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой его, не оказался кто из вас опоздавшим». Братья и сестры, это слово как раз и относится к нам, сегодня живущим в последнее время. Будем опасаться, а то есть будем осторожными, будем внимательными, чтобы когда остается обетование, когда еще дверь спасения открыта, нам войти, чтобы не быть опоздавшими. Братья и сестры, я замечаю некоторую негативную картину беспечных людей. Есть беспечные люди, которые привыкли опаздывать. Кто-то привык опаздывать на собрание. И то не то, что раз так получилось или два, а все время. Я понимаю, я раз беседовал с сестрами, говорит, брат Виктор, мы работаем до пол восьмого и хочем хоть наконец собрания попасть. Я это понимаю. И смотрю, две сестры часто в 8 часов идут, они идут с работы. Я знаю, что они идут с работы. Но некоторые братья и сестры привыкли опаздывать. И уже и в нашей церкви кто говорит, вот в 15 минут тот и тот брат будет идти. Он не то, что на работе, он просто не может раньше пройти на собрание. 15 минут, и он только заходит. Но самое хуже тогда, когда он заходит, ищет место, и давай проталкивать всех. Туда и назад, и кого-то мы поднимаем. И мы просим даже детей наших, братья и сестры, это не порядок. Да, мы просим, чтобы уважали друг друга, но это, для опоздавших это просто не то, что как случай один, это болезнь уже такая. Братья и сестры, и эту болезнь надо лечить, иначе будет беда. Кто-то привык быть всегда в Конечно, в сзади есть две причины. Одна причина то, что дети, и они, ну как бы, неспокойные. И мама, там в детской комнате или отец. А есть болезнь такая: такая. просто такая болезнь все время взади. И я однажды говорил: мой, моей двоюродной сестре, муж мы еще на Вадинвей собирались. И он побыл два собрания. Он у меня жил дома, я его принял. Потому что не было, где ему жить. Он два собрания побыл. И все негативные все знает о церкви. И мне говорит: а что вы там так поступили, а что там так решили. Только два собрания побыл. И он не слышал Божье слово. А только слышал разное такое, знаю, негативное все. И нахватался того. И так он, братья и сестры, так и он и шел. Походил, побыл, а потом беды наделал. Я не хочу говорить. И так он его шел, и сейчас не знаем даже, где он. Взади, если мы всегда… Есть здоровье, что не позволяет нам быть впереди. Я понимаю, кто-то должен и взади сидеть. Но есть просто духовная болезнь – все время взади. Или еще хуже – возле там пальм или на паркинге. И так проходят воскресные служения, так проходят молитвенные, будничные служения. Что-нибудь, любая причина – лишь быть сзади. Братья и сестры, Божье Слово говорит, будем опасаться, чтобы когда остается войти в покой Его, кто из нас не, остался, не оказался опоздавшим. Господь для всех нас приготовил чудное место, новое небо и новую землю. Я однажды говорил, что самое хужее состояние, когда Христос сказал одному человеку, недалеко ты от Царствия Божия. Вот таким людям, самое хуже, когда они недалеко, когда они вроде бы в собрании верующие и участвуют в служении, но в душе у них пустота, ничего живого нет. Братья и сестры, мы можем замечать, замечать за собой, что у нас внутри делается. Мы ходим на собрание, потому что отец заставляет или мать, а желания нет никакого, один идет на собрание, склонил колени и молится, Господи, иду на собрание, скажи ко мне слово. И на собрание внимательно слушает, и вот направляет Господь слово к нему. А другой идет на собрание, лишь бы только побыть. Ему это все неинтересно. Он мыслимый где-то по странам другим, или может еще по каким-то рабочим местам, отдыхам. Ему собрание как тяжесть. Братья и сестры, если мы идем на собрание и действительно принимаем Божье Слово, Господь нам будет говорить. И в служении я часто беседую с людьми, членами церкви, спрашиваю, вот что побудило тебя прийти для откровенной беседы? И можно слышать ответ. Слово, проповедь, псалом, стих. Говорит, я в собрании то был, в воскресенье ко мне чувствую, говорит Господь. Это, братья и сестры, те, которые нуждаются в этом. И Господь будет говорить. И пока мы на земле, братья и сестры, не будем ожидать, чтобы нас хвалили. Не будем ожидать. Для того, чтобы исправляться. Боже Слово говорит, святой да освящается еще, и праведный да творит правду еще. Пока мы на земле. Пусть нас, я в прошлый раз говорил воскресенье, пусть нас похвалит Господь. И как вы можете веровать, если принимаете славу друг от друга? Братья и сестры, это опасное положение, это хочет наша плоть. Но наша душа рвется к Богу. И насколько, братья и сестры, мы смиряемся пред Господом, насколько мы стараемся быть пунктуальными, даже и в воскресное служение, или в четверг, или в пятницу, вот сегодня служение, я вот не знаю, завтра будет служение, сколько будет. А может, мы не воздорожим завтрашним служением, да, то не для меня, я лучше отдохну. Братья и сестры, это неправильно. Можно опоздать. Вы знаете, братья и сестры, что Есть люди, которые... Ну, я смотрю, вот, например, у нас один был случай такой. Мы ждали жениха и невесту час сорок минут. Один час и сорок минут собрались родственники, друзья, близкие, харистые, и ждали молодую пару, чтобы они пришли и им дать наставление. И вы знаете, я так обратил внимание на присутствующих. Сначала еще полчаса ждали, а потом начался ропот и недовольство. Говорит, «Аман, а почему они нас не уважают? Я оставил отдых или оставил занятия свои, у меня сегодня выходной день, я пришел, но как-то оказать внимание, они, смотри, два человека, они уважают нас сто или двести человек». И когда уже, знаете, час прошел, полтора часа, вижу ропот, и кто-то уже начинает уходить, говорит, «Не надо мне, им не надо, мне тоже не надо». И молодые пришли, знаете, если бы хоть не сказали, ну извините там или что, и это не сказали. Они просто чувствуют себя, что это не имеет права опаздывать на час 40 минут. Я когда посмотрел, думаю, да, с этого жизнь, с такого ропота, недовольства начинать очень опасно. Но когда человек привыкнет, братья и сестры, оно уходит как бы в такую колею, он всегда это делает. Неважно, кто что думает, кто там ждет. А ждать, вы знаете, братья и сестры, это очень тяжело ждать. Представьте, ждать, когда дома какие-то дела есть или еще какая-то работа, час-40 минут ждать какой-то безответственность, Но оно тяжело, оно нелегко. И это надо, надо быть христианином, чтобы без ропота это воспринимать. И мы говорим, особенно молодым, смотрите, с первого дня не наберите недовольства, ропота, не наберите на свою жизнь, придите лучше раньше. Но, знаете, они больше не так уважают присутствующих, как уважают фотографов, съемщиков, которые говорят, вот возьми на руки ее, а там возьми ее покрути и так дальше. И с грехами придут на это место, и так начинают жить, братья и сестры. Так далеко не зайдешь. Недалеко быть от Царствия Божия. Братья и сестры, есть такое место еще написание за царя, который пропустил условленное время. Он пропустил условленное, было условленное время, и он его пропустил. Дорогие друзья, братья и сестры, особенно молодые, можно опоздать, можно опоздать, быть спасенными. Дверь спасения открыта. И блажен тот человек, который входит в эту дверь спасения. Быть недалеко от Царствия Божия, почему я говорю, Божество говорит, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл? Изверну тебя из уст моих. Это состояние покоя, когда и нет такой, знаете, рвения и ревности, ну и нет греха и беззакония. Такое беспечное состояние. Дорогая церковь, братья и сестры, я хотел бы нашим братьям и сестрам новолынцам, которые еще здесь в собрании и живы, напомнить одну историю из нашей церкви, это за брата Анатолия редька которого Господь в жизни вот, вот такое дал вразумление. Я, может, недословно все расскажу так, но постараюсь как можно сказать доступно. Однажды ночью его жена заметила, что он холодный, без всякого движения. И поднялась, начала там звать детей. И после того она увидела, что он открыл глаза и начал приходить в себя. Начал приходить в себя, и потихоньку, потихонько, значит, он отошел. И рассказывает, что с ним было. А с ним было так, что он вышел из тела и водворился вот в небесное присутствие. И говорит, подошел я для того, чтобы иметь определение направо или налево. И указано было мне бы налево. И я рядом увидел убийцу, которые руки были в крови. И также увидел рядом одного служителя, который говорил неправду. И когда он спросил, почему ты здесь, сказал, я в жизни сказал одну неправду и жду суда, что Господь определит. И ему было тоже сказано туда. А потом тот сказал, но у тебя еще есть время, еще время исправиться. И был к нему такой голос, иди назад и излечись от своего беспечия. «Иди назад и вылечись от своего беспечия». Когда он рассказал это в церкви, так, знаете, в смирении, в страхе Божьем, церковь была три дня в посте и в молитве, и собрание три дня не прекращалось, ни днем, ни ночью. На исповедание стояла очередь людей. Очередь людей. Каждый пришел в страх. Говорили такие, я помню, я еще был молодым, и тоже стоял в очереди. Мне может было, я не знаю, сколько, 16-18 лет, тоже стоял в очереди и слышал, как говорили, если Анатолию было сказано отбеспечи то, что нам говорить. А он был такой ревностный брат, богобоязен, насколько я его знаю, молодых. И ему было такое слово, беспечие. И представьте, что можно поправить в это положение. Что можно поправить? Но я вам скажу, братья и сестры, вот такое разумление Господне для церкви, как я помню, так оживила церковь всю. Люди повыбрасывали все свои грехи и беззакония. Молитвы начались, служение Господа начались, духовные пени началось. Церковь обновилась. Один случай. Братья и сестры, вот проверим мы себя. Вот Господь нас возьмет, если Он пройдет или нет? Вот каждый себе дадим ответ и вопрос, вопрос и ответ. Господь меня возьмет, и сразу ответ, возьмет или нет. Братья и сестры, пред Ним ничего не скроется. Если в собрании нашем Господь говорит к нам, Господь вечно к нам не будет говорить, если Господь обращает к нам свое слово, я говорю в проповеди, в псалме или даже в стихотворении, Господь говорит раз, два, а дальше Господь оставляет человека. Это самое хужее состояние, когда Господь оставляет человека. И если Господь говорил к нам, если, братья и сестры, тебе, дорогой друг, юноша или девица, или в средних годах Господь тебе говорит, сделай это сегодня. Нет, завтра будет поздно, сделай это сегодня. Если нужно примириться, примирись. Если нужно покаяться, покайся. Если нужно совершить исповедание, сделай это сегодня. Завтра Завтра, может, не придет. И для многих, может, не придет завтра. Завтра это погибель. Завтра это левая сторона. Завтра это вечное суждение. Братья и сестры, много людей, которые на завтра, я почему говорю, я еще успею, я уже добежал до Иерусалима. Вот ворота, но мне осталась одна минута. Только войти. Но не знает человек, когда закроются двери. Когда закрылись двери ковчега. Когда Господь закрыл двери ковчега, братья и сестры, как вы думаете, возле этих дверей были люди или нет? Я не раз говорю, в этих жен Ноевых сыновей были братья и сестры, были еще живые родители, они были молоды, если Ной был жив, были живые родители, друзья, близкие. Это было это родственных связей, да и в Ноя, были и ж братья, и вновь его, и жены. Это ж, это ж много было родственников. Им была возможность зайти в ковчег. Да может, они не раз там и были. Может, они что-то помогали строить это. Но когда пришло время, чтобы там быть, они были возле ковчега, и если в двери закрывались потихонько, или сначала лился дождь, а потом закрывались двери, я думаю, этот ковчег был переполнен людьми. Но сначала Господь закрыл ковчег, а потом палялись воды. Дорогой друг, дорогие христианин, двери спасения открыты, войди. Нет насвета на завтра, потому что Господь, если закроет двери, Потом будет беда, горе и слезы. И потом, как Божье Слово говорит, будет кричать, гором подите на нас, и холом покройте нас. Братья, придет такое время. Но церковь, но те истинные верующие христиане, которые все сделали того, чтобы не опоздать, будут под десницу Всемогущего Бога. Будут сохранены братья и сестры, потому что они все сделали для того, чтобы в своей жизни, я говорю, можно отложить что-то, можно отложить отдых, можно отложить э, какое-то занятие, но вопрос спасения отлаживать нельзя. У нас в воскресенье будет вечеря Господня. Но я смотрю, братья и сестры, в летнее время некоторые меняют вечерю Господню и едут куда-то отдыхать. Братья и сестры, это очень плохо. Не то, что плохо, это очень плохо. Это неприемлемо, чтобы оставлять заповеди Господа Иисуса Христа и ехать и отдыхать. Нас так не учили, и братья, и служители, то мы когда в страхе были. А сегодня молодые люди, себя ничего страшного, на следующий месяц будут. Брат, сестра, не делай так никогда, потому что это передаешь и детям своим, и так можно отдых, а, а, опоздать. Иди и вылечись от своего беспечия. Дорогой друг, дорогой христианин, дорогой брат, молод или стар, сегодня нужно опасаться, когда есть время войти в ковчег спасения. Воздорожить этим. И действительно, братья и сестры, ощущать внутри себя присутствие Господне. Я Божье дитя. Я, еще, я ощущаю, что внутри меня не живет грех. Когда я встаю утром, и он как, вот, как, постоянно в моей голове, ну надо попросить прощения, ну надо отдать, ну надо покаяться, ну надо совершить исповедание, ну ладно, завтра, завтра. Брат дорогой, сестра дорогая, сколько раз ты относилась на завтра? Сколько раз ты относил, относила на завтра? Братья и сестры, я почему-то говорю, бо я так в молодости тоже так поступал. Как-то страшно, стыдно. Ну как это так сказать о себе? А я думаю, завтра. А завтра пришел месяц и снова вспомнил. Думаю, ладно, чуть попозже. Как-то страшно, стыдно. Да и другими какие-то заботы. Снова пришло время до тех пор, пока Господь не остановил. До тех пор. И это еще милость Божья дорогие братья и сестры. Остается еще дверь спасения открыта. Я смотрю, братья и сестры, и вы можете смотреть на окружающую обстановку. Беззаконие, грех, нечистота. И Боже Слово говорит, пример будущим нечестивцам. Дальше, в последние времена, читаем 24 книгу Матфея, что будет? И это есть. Когда я читаю, дети родителям будут непокорны, но раньше так не было, как сейчас. Это последнее время, братья и сестры. И посему каждый, молод или стар, проверить свою жизнь в ковчеге или спасение. Действительно, есть свидетельство Духа Святого, что я Божье дитя. И когда придет день, и Господь позовет своих, когда раздаться громогласная труба Господня, и чтобы мне услышать и водвориться в небесное жилище. Да поможет в этом Господь. Склоним колени, помолимся. Аминь.